Благодаря Олимпиаде Сочи стал местом притяжения любителей горнолыжных кайфов. Со всей России туда едут сотни тысяч людей, чтобы кататься в горах. Но тем временем снизу в Адлере температура редко опускается ниже плюс 10. Именно к такой температуре мы и готовились, когда летели Артем из Омска, а я из Москвы. Но в этот раз случилась какая-то аномалия. Это был полный капец, абсолютная скользячка, ребята там в Вестлейках просто теряли контроль везде. Короче, проведение этапа было под вопрос. И мы не знали, что с ним делать. Здесь, если в Сибири мы думаем, о, снег, круто, Жигули, заливаем, то здесь его нужно было куда-то распихать, и мы до самой пятницы его везде распихивали. И в итоге до сих пор есть кучи, но которые тают сами в себя и не помешали гонке. Сейчас был самый лучший конфиг, который мне здесь больше всех нравится. Из первой скоростной дуги во вторую скоростную без торможения. Очень сложно, очень технично. Я хочу напомнить, что в прошлом году на январском этапе было 9 человек. Сейчас их было 56, до квала доехало 54. Поэтому растет просто вот так вот. Очень круто. Я надеюсь, что мы центром будем зимнего дрифта европейского, а то и мирового. Потому что нигде ничего не едет, кроме Новой Зеландии, но они там вообще, у них даже вода в другую сторону сливается. Что нам до них? Основной фишкой Сочи Дрифт Челленджа является возможность встречи топ-пилотов самых мощных чемпионатов по дрифту с ребятами, стритовиками, силовиками, да, как их называют, на обычных тачках. Трасса небольшая, компактная, и поэтому реально ты 300-сильный гонщик можешь конкурировать с 1000-сильным монстром на жутком зацепе. Этот этап мы решили показать через двух таких пилотов. Один на свежеподготовленной, спонсорской, на топовых компонентах супермашине. И второй на собственноручно построенном гнильсане со срущим РБ. Ну да, но они реально срут. Ну да. Первый пилот. Дважды вице-чемпион РДС. Привез с собой охуенную Toyota Supra A90, построенную в ателье ХГК в Латвии.
Второй пилот. Саня на 32-м Скайлайне. Не планировал участвовать, но нашелся спонсор, и чудесным образом он оказался здесь. Так, ну, наверное, надо начать с того, что соревнования – это вообще первое в моей жизни. Да, это вообще, до этого даже мыслей не было соревновательных. То есть до вот этого второго этапа, не знаю, за 3 недели только подумал о том, что надо ехать, прикинул по деньгам, по возможностям, по свободному времени, и все, начали собираться, готовить тачку. Дрифт интересовал давно, но возможности дрифтить там по финансам и тачку собирать где-то тоже не было представлений, каких-то возможностей не было. Организовали с друзьями свою мастерскую, и уже все пошло-поехало. Ребята приехали в Сочи за 2-3 дня до этапа для того, чтобы привыкнуть к площадке или, как в случае с Никитой, начать привыкать к Супре. Быстро было. Газ чуть-чуть. Оно уходит, я думаю, да мокро же, какого хуя? Обычно мокро, мы, знаешь, типа, ну давай, драчу ее, тут она дымить начинает, я думаю, гору или что? Гору. Гейша даже остановиться не смог еще второго круга. Это эмоции такой. Я говорю, у меня от улыбки болит и башка щепа ел. Да? Он говорит, куда ты первый раз так выехал? Он выехал, вы видели, да, это был первый проезд, но я думал, он будет какой-то пристрелочный, он сразу разогнался, поставился. Хорошо проехал и быстро проехал, то есть реально это было очень быстро и не было никаких проблем, то есть походу у нее большое будущее. Саша катался без особых проблем, искал свои возможности и возможности тачки. Проехал в углу, даже не распрямил ни разу. Поэтому надо тренироваться. Надеюсь, побольше получится раз проехать. Вот, но, конечно, весело, круто, очень нравится конфиг. У Никиты в этот день возникла первая проблема с машиной. С подобной бедой столкнулся Антон на роторной Mazda RX-7. Но в случае с ним вся эта история загорелась под капотом. Хорошо, что телефон всегда под рукой, потому что в этот момент камеры были убраны далеко в рюкзак, и мы любовались дрифтом, попивая кофе. Как говорит один уважаемый адлерский дрифтер, каждый ловит свой кайф. Весь этап мы будем следить за этими двумя парнями и узнаем, действительно ли нужно иметь 1000 сил под жопой, чтобы словить кайф от дрифта. Царь, выйди и зайди нормально, ты палишься.
Ты счастлива быть здесь? О, да. Я так счастлива. Обожаю дрифт. Обожаю зимние гонки. Обожаю командировки. Отличная погода. А каково было дня 3 назад? Я про это и говорю. Мы 10 дней жили в дождь и в снег. Нормально. Катаемся, страдаем потихонечку. Все в порядке. Который день засыпаешь мыслями в постели. Плохие сны, эти люди уже в прошлом. Два слова, Серега, два! Все круто, катаемся. Братан мой решил участвовать. Близнец который. Я понял. А я так смотрю, наблюдаю. Смотрю. Ты менеджер просто, да, стал? Ты перерос на все? Нет, да брату не помочь, братишке. Когда наступала темнота и ушли все поезда, не жалей ни о чем никогда. Не жалей никогда. Охар. Аванчик. Как твой дрифт? Говно. Как и GZ. Просто на М50 всегда к валу проходил. Тут GZ поставил, машину разворачивает, из 10 проездов 5 раз развернет. Морда тяжелая, турбояма большая. Может, у меня руки из жопы растут просто. Не, чувак, все-таки мотор виноват. Красавчик. Жалко, что на пластике катаюсь. С резины какой-то напряженка. В смысле, что, кончилось? Есть 4 веслейка на завтра и 1 бушка. Вот мы хотим его один на квалу, 1 проверить и вот на парные боевые. На пряжку-то 24 пилот только проходит, поэтому еще надо так постараться. Надо просто рисковать, а когда риск, сам понимаешь, можно куда-то войти. Живем один раз, не жалей ни о чем никогда. Пусть напала темнота и ушли все поезда, не жалей ни о чем никогда. Не жалей никогда. Не жалей ни о чем никогда. Пусть напала темнота и ушли все поезда, не жалей ни о чем никогда. Не жалей никогда. Ну все, тогда выезжайте со своим ходом. Подождите, я не понял. Я сейчас сотрудников вызову. Ребят, что за? Да мы эти, как их? Наркоманы? Шо? Расскажи, как дела? Да нормально, что, вот сломали одну машину, сейчас быстро починимся и завтра будем побеждать, что? Мы варим рычажок, чуть-чуть рычажок ушел не в ту сторону, решил погулять своей жизнью. Поскользнулся на луже чуть-чуть и меня заспинило, ушел по касательной в бетон. Сейчас мы зарешаем все вопросы и полетим к валу. Мы ж не лохи какие-то там, а пацаны с яйцами. Внимание, дистанция, мы на сегодня закончили. Спасибо всем большое за работу. Пикап попрошу остаться. Вилка, спасибо. Эвакуатор, спасибо. Нам нужно еще снег. Вчера у нас произвели мы первый боевой вылет на ней, но погода была плохая, еще было сухо, мокро, непонятно было. Было понятно, что очень быстрая машина. Сегодня первый раз выехал по сухому, очень доволен, круто едет, шевелится, все делает. Вот, сейчас мы тут начинаем тесты, настройки, смотрим все, как работает, лог-файлы снимаем. Короче, я доволен. И погода, главное, есть, ребята. Homie took a bullet to the head, he was DOA. Never thought my destiny
money or purpose or be on stage. Teaching for the youth, this generation is controlled by computers. No proper guidance for these kids, so my goal was to school them. What's the point of giving guns if they don't know how to shoot them? And what's the point of giving jewels if they don't know how to use them? Free my niggas locked, I'ma hold it down. Single mothers on their grind, try to get a dream. All my niggas treat me like the boss, cause they know if something happened to my niggas, I'ma hold it down. Be my niggas on the other side. Love is blind till you look into your mother's eyes. Trust is the meaning of a boss, so they know if something happened to my niggas, I'ma hold it down. Очень прикольно наблюдать контраст работы двух команд. С одной стороны, ребята на сканлайне из Москвы, ни крыши над головой, там, ни какой-то там брендированной продукции, крутой там инструмента модного, знаете, ящичка как в СТО. С другой стороны, топ-команда, супермеханик. Чепа, блин, занимался, бегал с этой супрой, суетился. Чепа, чемпион РДСГП как бы. Никита Шиков сидит, попивает чаек, там все ковыряет, ему подносит водичку, он вот расслабляется, а Степа, значит, массирует ему плечики. Первым к валу ехал Саша, и первая попытка у него, как сейчас помню, не сильно задалась. Free my niggas locked, I'ma hold it down. Single mothers on their grind, trying to get a dream. All my niggas treat me like the boss, cause they know if something happened to my niggas, I'ma hold it down. Be my niggas on the other side. Love is blind till you look into a mother's eyes. Trust is the meaning of a boss, so they know if something happened to my niggas, I'ma hold it down. Постановку сейчас надо получше сделать. Рано очень поставился. Зато вторую я прям радовался за него, и он попал почти, по-моему, по всем клипам. Спасибо. Жиков же не смог выехать со своей группой, потому что у него начались проблемы с тачкой. Машина не реагировала на педаль газа, начинала делать бр-бр-бр-бр-бр, и они дико суетили, бегали. Focus lost, I concentrate until you got it. Go off on them. Go off on them. The focus lost, I concentrate and now you got the wrong. Go off on them. Go off on them. The focus lost, I concentrate and now you got the wrong. Used to tell you true when I came from London. Stop talking about me like I'm telling she was random. When I was in your life, I was hella bomb, but I had to go off just to stay strong. No focus lost, I concentrate, you know you got it wrong. Go off on them. Go off on them. No focus lost, I concentrate.
поставим. Вот видишь, по факту датчик кто-то сломал, видимо, кто-то лазил, там его повредил, и никто об этом не знал. И он какое-то время работал, а потом выехал. В итоге Шиков поехал свою попытку с самым последним. По темноте уже ничего не оставалось, кроме как педалить в пол с первого раза. Сказать про ситуацию, мы просто уже все, уже даже не знаю, нет, мы на прогреве, у нас машина заглохнет, короче, заканчивает реагировать на газ, мы просто ничего не понимаем, подключаем компьютер, давление топлива есть, топливо в баке есть, все, как будто бы не работает. Короче, начали искать, нашли, что мап-сенсор у нас вышел из строя, вот прям на прогреве. Хорошо, что случилось сейчас, они там под стеной какой-нибудь, поэтому вот быстро прям в условиях при вас поменяли и погнали. В общем, к валу нормально проехали, но слишком много дыма, ветра нету. Сам в свой собственный дым въехал и никуда не видел, куда ехать, короче. Мы все были в шоке, потому что, ну, типа, первый раз выезжает на новой машине, дорогущей. За 120 миллионов. Миллиардов, скорее всего. Да. И сразу жмет, там, все за голову держатся, там, Чепа Рейсинг стоит такой, чё, куда ты жмешь? Я же говорил аккуратно. Да. Вот. Но ехал он в полную дырку и аж потерялся в дыму и чуть не улетел в блоке. Да, и занял одно из топовых мест квалификации. А Саньку на R32 не хватило всего лишь навсего полбалла для того, чтобы пройти в топ-24 квалификации. Проехал я на 83,5 балла, хотя Цареградцев в трансляции сказал, что было 84. Очень крутой конфиг, мне нравится. И затычный, и скоростной, все есть. Немного обидно, что, конечно, не прошел в топ-24, есть к чему стремиться. То есть я доволен результатом, это факт. На этом участие Саши в Сочи Дрифт Челлендж завершилось. Помянем. По нашей пока все домашней традиции мы не будем ничего говорить про парные заезды. Просто смотрите и кайфуйте. Был бы не Шиков, если бы не загорелся, потому что он подпалил то, что не горит, можно так сказать. На самом деле причина банальна, перелили топливо и все, оно просто потекло. Никаких повреждений там нету, и слава богу быстро потушили. Brothers in arms who stray from the path of peace will continue to
Итак, подведем итоги. 1000 сил, супер зацепистая мощная тачка, на топ-компонентах, лучшая команда, куча нюансов, вопросов, нервов, обязательства перед спонсорами. И с другой стороны, около стандартный сканлайн. И единственное, что может тебя подвести, это только твои руки и ноги, потому что эта машина будет ездить еще до твоих правнуков. Стоит ли тягаться вообще с 1000 силами и топ-командой механиков? В любом случае, выбор за тобой. Ведь каждый ловит свой кайф. Свой кайф. Ладно. При зрительских симпатий Аркадия это Никита Шиков на этом этапе. Безусловно, новая машина, просто космолет. Классно смотреть. Немножко он там стилов наванговал чего-то. Он сегодня в целом так через вот эти вот штуковины проехал. Слушай, вообще с Шиковым интересная история. Он, на удивление, в последнее время как бы взялся за себя, за свою голову, потому что раньше Шиков был просто конченым распи***ем, как бы. И я помню прекрасно, он вообще не тренировался, за что я его всегда как бы журил, за то, что чувак, ну вот приезжает на гонку и там тренируется. Вот. И только сейчас, ну, понятно, что это должно было в прошлом году случиться, но тем не менее. У него есть новая тачка, и сейчас январь месяц, а он уже на ней тренируется. И есть большие шансы, что удастся к началу сезона, к первому этапу РДС-GP ее сделать действительно жесткой, крутой, такой, которая будет как бы конкурировать в самом топе. Я думаю, что это перерождение Шикова вместе с этой машиной состоялось, и в РДС GP он, конечно, покажет всем свои 38 сантиметров, которыми хвалится всегда мне, но я ни разу не видел. На самом деле это очень круто, что, во-первых, есть возможность у обычных ребят на не очень подготовленных, хотя бы каркасовые элементарные какие-то вещи по безопасности. И это единственное место, где они могут скабы там встать или, например, или просто попробовать себя в соревновании. Но, конечно, нужно понимать, что нужно все-таки настраиваться, что это соревнование, и себя готовить к тому, что придется. Заунывный А теперь правда. Заунывщина. Настраиваться на соревнования. Если ты не хуешь по жизни, блядь, как ты настроишься на хуелого? Просто в конце пришел, я до этого говорил, что классно, что пацаны приезжают. Просто нужно понимать, что ты согласен. Не дрочить, а нужно на гонку ехать. Вот я про это и говорю. Надо понимать, для чего тебе это нужно. Если ты встаешь с мыслью об этом, как бы просыпаешься, да, что ты хочешь ехать в Сочи, хочешь дрифтить, там, засыпаешь об этом, или ты вообще не можешь просто уснуть, ходишь от стенки до стенки, то ты по-любому этого хочешь, и ты поедешь. Поэтому тут столько сила воли решает. Ты его видел, он счастлив. Он вот с такой улыбкой говорит, так это же лучшее, что происходило со мной, моим скайлайном в жизни. Конечно, нужно, это же эмоции. Здесь не результат. Здесь результат — это эмоция. Тумба — это да, классно. Но как ты к этому пришел? А вдруг ты страдал, пока до первого места доехал? А он-то не страдал, он всю дорогу удовольствие получал. Поэтому, может быть, у него даже больше результата, чем у победителя. А ты в конце... Ты так это заунывно сказал, что спать захотелось. Надо наебать нормально. Ну вот, видите, получается, что вялый Тимон, как бы, яркий Аркаша. Ну вот так вот, что делать.